Всем добрый день, это компания STEAMLUX. Сегодня мы находимся на установке парогенератора STEAMLUX Elite с Wi-Fi модулем. Парогенератор этот пока доступен только по предзаказу. У него есть некоторые доработанные функции, которых нет в премиум. Но больше хотел именно сегодня рассказать о форсунке, которую я предварительно установил на паропровод. Конечно, она будет идти, получается, через стену и уходить в хамам. То есть будет установка парогенератора в подвальном помещении. Сейчас предварительно его тестируем перед подключением. То есть у парогенератора пульт управления со встроенным Wi-Fi модулем с акустической системы. Соответственно, дренажный клапан для слива и автоматической промывки. Ну и форсунка. Форсунка это уникальна тем, что она имеет некоторые доработки, которых нет ни у одной форсунки. То есть она имеет турбовентилятор, который частично охлаждает пар и не дает ему обжигать тело человека, то есть пар охлаждается примерно до 70-80 градусов, и интересную подсветку. Вот сейчас, получается, мы можем наблюдать, что пар у нас идет без подсветки, форсунка не работает. Панель управления позволяет освещать пар красиво очень. Особенно в темном помещении это будет очень круто смотреться. То есть красный режим у нас это получается горячий пар. Есть синий режим, то есть мы через панель устанавливаем. То есть здесь включается турбовентилятор, пар становится более насыщенным, потому что он частично охлаждается. То есть к нему даже можно прикоснуться, он не такой горячий, как пар, который выходит при 100 градусах. И таким образом получается эта форсунка мягкого пара, так называемого, которая нагревает именно хамам мягким паром, не обжигающим тело. И самая интересная штука, то здесь еще встроена аромаемкость. То есть мы берем фитосбор, закладываем ее в аромаемкость. Через принцип паровой вытяжки пар обогащается полезными маслами и выходит уже в хамам, обогащенный вкусным ароматом. Также можно сюда положить какую-нибудь губку и капать просто аромамасло. Панель управления устанавливается над форсункой. Это благостойкая кнопка 12 вольт. Также можно менять цвета, выбирать, какой вам пар приятней, либо вообще без освещения. Сейчас парогенератор потестируем. Это парогенератор на 3 киловатта. И будем подключать и уже устанавливать в хамам.